Молдове сейчас проходит перепись населения и жилищ. И это относится ко всему населению, которое на данный момент э, является на территории Республики Молдова. То есть это не перепись граждан Республики Молдова. Э, граждане Молдовы, которые находятся в других странах на данный момент, не подлежат переписи. А люди, которые Временно і постоянно, і не знаю туда ж но наміряно знаходяться на території Республіки Молдова. Підлежать всі переписю населення. Дорін Лозовану, керівник відділу перепису національного бюро статистики Республіки Молдова, пояснює, кожна держава має проводити раз на 10 років якісний підрахунок свого населення та умов його життя. Згідно міжнародних правил, Молдова дотримується своїх зобов'язань перед ООН та Європейським Союзом. Тому це вже третій перепис із часів незалежності 2004, 2014 і зараз, 2024 року. А ось Україна проводила свій останній перепис ще у 2001 році. Проте чимало українців, які зараз перебувають на території Молдови, неохоче беруть участь у перепису для українців, да, які являются сейчас на территории Республики Молдова, это тоже в том числе очень важно. И даже если люди могут и не думать, что какое отношение имеет к ним лично, но оно коснется даже на самом личном уровне, потому что никто не знает точное количество людей. Да, хотя есть разные базы данных, кто-то скажет, но нет переписи, он не учитывает абсолютно все население, независимо от статуса проживания, от, да, как сюда приехали, когда приехали, все это будет учтено. И очень важно, чтобы соответствовало реальности, потому что если, например, какая-то категория да, людей, которые проживают на территории Республики Молдова, отказывается да, в большей части участвовать в переписи, они будут как э, несуществующие на данной территории. Например, если это речь о принудительно переселенном населении из Украины, который сейчас в Молдове, это будет означать, если будут только тысяча людей или там пять тысяч переписано, это повлияет в том числе на официальную политику страны да, Молдовы, на выделение Фондов, на выделение бюджета, на выделение международных, международной помощи, которая в конечном случае коснется каждого из людей, которые имеют такой статус. Поэтому если цифра будет максимально приближенной к реальной, тогда Молдова может обосновать в том числе свою государственную политику и требовать от международных организаций больше помощи, потому что на территории Молдовы, например, является где-то 100 тысяч людей, которые выходят с Украины в статусе сейчас временной защиты или без какого-то статуса или в другом статусе, но они на территории Молдовы. И, конечно, можно будет обосновать и выделить различные программы, фоны, фонды, законы, да, приспособить, чтобы это население интегрировать, чтобы помочь им, в том числе да, и с работой, и с материальной помощью, и с юридической помощью. Например, религиозная община, да, если опять она будет на отрез скрываться от переписи, ее как будет, как несуществующий, не и тогда никто не будет брать в счет какие-то... Політику, далі тому, що перепись в конце головний даний, на які Молдова буде на місцевому, на регіональному, на національному і на міжнародному рівні. Все будуть села на ці дані. Отже, перепис це підрахунок населення, яке фактично проживає в країні для збору і аналізу інформації, демографічних, економічних і соціальних характеристик. Але в Молдові, крім людей, переписують і житло. Навіть коли воно порожнє, аби дізнатися реальну картину для влад різного рівня, які забезпечують населення послугами. Адже владі важливо знати, де людина проживає насправді і в яких умовах чи є в неї каналізація, водогін, газ, чим вона обігрівається взимку, чи має місце для господарства, та які ще має потреби. Тому дуже важливо кожному і українцям у тому числі взяти участь у перепису і чесно відповісти на всі поставлені питання. чтобы узнать, если, например, где-то видно, что большой процент семей с маленькими детьми, а там вокруг нету ни одного детского садика. Это основание для того, чтобы проводить политику. Конечно, есть регионы, села, да, которые могут требовать, и чтобы там была на региональном уровне и украинская мова, да, и болгарская, и гагаузская, русская или другая там, да, ромы, например. Тогда-то по всем законодательствам Европейского Союза и большинства стран мира на базе переписи это будет обоснование, чтобы там и дорожные знаки, и вывески могли быть на нескольких языках, которые там присутствуют, ну, конечно, в определенном проценте, или открытие школ, например, да, даже если выявится, что где-то довольно большой процент украиноязычного населения, да, которые Владіють язиком, да читають як рідна мова. Звісно, тогда тоже теж може бути для відкриття школи, да, в цьому секторі, города или в каком то населеному пункті. На такому языке. Перепис 2024 року має кілька нововведень: по-перше, опитувальник заповнюється не від руки, а у електронному вигляді по друге, можна відповідати на п'яти мовах: крім румунської, ще українською, болгарською, гагаузькою, російською і романі. Уся інформація є конфіденційна і захищена законом. Всього під час перепису в Молдові задіяно 4 тисячі переписників та 500 супервайзерів. Пожелания ко всем, независимо от э, гражданства, независимо от языка общения, независимо от национальности, от религии и прочее, и прочее да, э, были открыты и понимали, что вклад каждого очень важный, что каждый человек важен для Молдовы, и что перепись именно это как фотография. А вот насчет э, людей с Украины, да, э, временно перемещенных, да, не имеет значения что-то временно. Понятно, что есть и такие варианты э, ответов, что я недавно приехал, собираюсь уехать, не проблема, то есть никто ничем не обязывает никого, то есть перепись. Из самих вопросов выявится, что кто-то просто временно здесь на территории. Вопросы для этого и составлены, чтобы понимать тенденцию, да, что некоторые люди просто на момент да, сейчас находятся, а другие в более длительный э, срок. И они, значит, пользуются и транспортом, и услугами, да, и образованием, и медициной, и культурой и так далее. И это важно выявить, потому что когда государство разработает бюджет да, и будет выделить, будет понятно, что у нас вот такой контингент населения, и там можно, э, то есть есть аргумент, э, вкладывать и помогать этой категории населения, потому что они довольно значительны. Це деколи єдиний спосіб зібрати певну інформацію чимало відомостей можна отримати із різних державних баз, та от дізнатися, яка в людини етнічна належність, якими мовами користуються люди, чи якої віри дотримуються, можна лише під час перепису. І це також дуже важлива інформація для держави та міжнародних фондів, щоб визначити подальші кроки на кілька років вперед. Звісно, є кілька нових питань. Ну, если о здании, это материал крыши, это тоже для, кстати, экологической составляющей, потому что в Молдове очень распространен шифер, это токсичный элемент, который включает в себе асбест. Просто для этого, чтобы узнать и когда-то, ну, в дальнейшем предпринимать и меры, чтобы обеспечить людей, чтобы экологические материалы были использованы. А для лиц ну, есть впервые, например, даже в постсоветском пространстве, в Юго-Восточной Европе, есть и вопрос о второй национальной идентичности, этнической идентичности. То есть если человек из смешанной семьи или чувствует себя и так, и так, да, например, то он может и, и то, и то объявить без проблем. Также есть несколько вопросов там дополнительных о вторичной иммиграции, где родились в том числе и родители. Не только это просто узнать вот тенденции миграции за несколько э, поколений. Есть также вопросы из вашингтонского э, блока, так называются они, связанные с э, трудностями в повседневной жизни, если у людей есть трудности со зрением, слухом, передвижением и памятью. Это теж щоб выявить, так сказати, общее состояние здоров'я да тем тим більше, то есть, сверить з показателями, хто нуждается в е, помощи. Участь у перепису населення не добровільна, а обов'язкова. За відмову навіть передбачений штраф на рівні двох тисяч леїв. Проте в бюро статистики вірять, що досягнень справа не дійде. Тож продовжують переконувати людей відкрито відповідати на усі питання. Час на роздуми ще есть. Перепис в Молдові до 7 липня. Сейчас э, переписчик в таком тоже положении, что все э, есть по секторам и все по картам. И понятно, что из разных источников тоже известно, что живут там люди, и потому что это и коммунальные платежи, электричество, и свет, и даже данные, которые есть у этих ассоциациях. А переписчики не могут закрывать свой сектор не может закрывать свой сектор, пока не перепишут все квартиры или все дома там. Поэтому здесь такой процесс, что нужно отнестись к переписчикам тоже с уважением. То есть это обычные люди, да, которые в том числе, то есть любой может стать переписчиком. У них такое задание, чтобы переписать абсолютно все и узнать, что там есть. Потому что Таку, таков в принципі, псі узнать реальність. Да. Головний девіз перепису населення кожна людина має значення. Для українських біженців виявити свою присутність у Молдові необхідно, аби ця держава могла і надалі надавати їм свій захист та тепло.